Посольство Благословенного Царства Божьего для всех народов празднует свое десятилетие. Сегодня эта церковь более 25 тысяч членов в городе Киеве. Это более 300 дочерних церквей по всему миру. Спикеры конференции: Сандей Аделаджа, старший пастор посольства Божьего в Киеве, Украина; Тед Хаггард, старший пастор церкви «Новая жизнь» в Колорадо-Спрингс, США; Джозеф Матера, старший пастор церкви «Воскресение» в Бруклине, США. Приглашаем вас на наш юбилей. Разделите нашу радость вместе с нами и будьте благословенны. Мышление изменил, спас меня вовремя. Буду славить имя Его, каждый день буду славить Его. Иди славь Его, смотри, что сделал Господь. Смотри, что сделал Господь. Смотри, что сделал Господь. Мое тело исцелил, мышление изменил, спас меня вовремя. Буду славить имя Его, каждый день буду славить Его. Иди славь Его, смотри, что сделал Господь. Смотри, что сделал Господь. Смотри, что сделал Господь. Мое тело исцелил, мышление изменил, спас меня вовремя. Буду славить имя Его, каждый день буду славить Его. Иди славь Его, смотри, что сделал Господь. Смотри, что сделал Господь. Смотри, что сделал Господь. Мое тело исцелил, мышление изменил, спас меня вовремя. Буду славить имя Его, каждый день буду славить Его. Иди славь Его, смотри, что сделал Господь. Посмотри, что сделал Господь. Смотри, что сделал Господь. Смотри, что сделал Господь. Мое тело исцелил, мышление изменил, спас меня вовремя. Буду славить имя Его, каждый день буду славить Его. Иди славь Его, смотри, что сделал Господь. Смотри, смотри, что сделал Господь. Мое тело исцелил, мышление изменил, спас меня вовремя. Буду славить имя Его, каждый день буду славить Его. Иди славь Его, смотри, что сделал Господь. Музыканты, прославьте Иисуса. Воздать Богу славу залу! Церковь! Когда вижу Его благость, то, что сделал для меня. Когда вижу Его благость, как Он спас меня, буду танцевать, танцевать, танцевать песни. Эй, танцуй, приди! Когда вижу Его благость, то, что сделал для меня. Когда вижу Его благость, как Он спас меня, буду прыгать, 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 прыгать везде. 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 Когда вижу Его благость, то, что сделал для меня. Когда вижу Его благость, как Он спас меня, буду бегать, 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 бегать везде. Бегать, бегать, пред Иисусом бегать. Везде, везде, везде. Когда вижу Его благость, то, что сделал для меня. О, когда вижу Его благость, как Он спас меня, буду восклицать, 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 восклицать. Аллилуйя! Восклицай!
Смотри, что сделал Господь. Мое тело исцелил, мышление изменил. Он спас меня вовремя. Буду славить имя Его, каждый день буду славить Его. Иди и славь Его, смотри, что сделал Господь. Смотри, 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 что сделал Господь. Смотри, что сделал Господь. Твое тело исцелил, мышление изменил. Он спас тебя вовремя. Буду славить имя Его, каждый день буду славить Его. Иди и славь Его, смотри, что сделал Господь. Смотри, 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 что сделал Господь. Смотри, что сделал Господь. Твое тело исцелил, мышление изменил. Спас тебя вовремя. Буду славить имя Его, каждый день буду славить Его. Иди и славь Его, смотри, что сделал Господь. Прославь Господа! То, что сделал для меня, когда вижу Его благость, как Он спас меня, буду танцевать, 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 прыгни, прыгни. Когда вижу Его благость, то, что сделал для меня, когда вижу Его благость, как Он спас меня, буду прыгать, прыгать, прыгать. То, что сделал для меня, когда вижу Его благость, как Он спас меня, буду бегать, бегать, бегать. Я буду бегать везде, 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 везде. Когда вижу Его благость, то, что сделал для меня, когда вижу Его благость, как Он спас меня, буду восклицать, восклицать. Воскликни Господа! Я буду петь Ему везде, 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 Я буду петь Ему. Я буду восклицать Ему. Я буду прославлять Его. Я буду величать Его. Везде, везде, везде. Я буду танцевать. Я буду танцевать. Я буду ликовать. Я буду ликовать. Я буду славить лишь Его. Лишь Его, лишь Его, лишь Его. Славь Его! Смотри, что сделал Господь. Смотри, что сделал Господь. Мое тело исцелил, мышление изменил. Спас меня вовремя. Буду славить имя Его, каждый день буду славить Его. Иди и славь Его, смотри, что сделал Господь. Смотри, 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 что сделал Господь. Смотри, что сделал Господь. Мое тело исцелил, мышление изменил. Спас меня вовремя. Буду славить имя Его,
сделал Господь. Иди славь, иди славь. Иди славь Его, смотри, что сделал Господь. Иди славь Его, смотри, что сделал Господь. Аллилуйя! Иди славь Его, смотри, что сделал Господь. Иди славь Его, смотри, что сделал Господь. Иди славь Его, смотри, что сделал Господь. Иди славь Его. Смотри, что сделал Господь. Сколько людей исцелил, сколько сердец покорил, сколько семей восстановил, сколько судеб изменил. Смотри, что сделал Господь. В каждой жизни Он что-то сделал. Даже если плохо, даже если грустно по каким-то причинам, если вспомнить, какими мы были, каждый из нас, 10 лет тому назад, смотри, что сделал Господь. Дьявол! Смотри, что сделал Господь! Аллилуйя! Господь, Тебе вся слава! Всю славу мы воздаем Тебе за нашего апостола, которого Ты прислал, за его жену, за эту церковь, за всех этих людей, которых Ты собрал вместе, за помощников пастора, за апостольский состав, за миссионеров. Спасибо Тебе, Господь. Спасибо Тебе. И, пастор, мы вызвали вас на эту сцену, чтобы поздравить вас от имени пастырей посольства Божьего, от имени апостольского состава, от имени Духовного совета, от имени всех наших киевских пастырей, как дети, которые ближе всего к вам сегодня. Дети, которые были часто непослушными, и дети, которые вас просто обожают. Каждый из нас может сказать то же, что и я. Все мы хотим быть похожими на вас. И для каждого из нас вы были самым великим примером. В вас мы видели Иисуса. И это правда. 10 лет тому назад я пришла, еще не зная вообще о существовании церквей подобных. Я еще не была знакома с Иисусом. Вы познакомили нас с Ним. Спасибо. Я еще ничего не понимала. 10 лет назад маленькая горсточка в холодном зале. Даже в голову не могло прийти, во что это выльется. Все, что я поняла,
что Дух Господа Бога во мне, и Он помазал меня исцелять сокрушенных сердцем. Это значит, мне уже некогда болеть. Он помазал меня выводить пленных и темницы. Мне уже некогда думать о своей личной жизни и страдать из-за своего одиночества. Он помазал меня освобождать людей, поэтому мне некогда думать уже ни о ширке, ни о водке, ни о блуде, ни о сквернословии. Вы научили нас этому. И я благодарна Богу. Вы знаете, когда вы сказали, что Наташа, смотри, я говорю тебе, что мы это уже прошлое, мы уже постарели. Знаете, иногда такие слова могут резануть. Но я поняла, что все эти 10 лет вся эта команда строила фундамент. Нам досталась самая тяжелая и черная работа. Мы копали, мы рыли, мы углублялись, мы выкорчевывали эти камни, мы копали эту землю, мы мешали цемент, мы полагали основание этой церкви все эти 10 лет. И я благодарна Богу, что Он доверил мне, пусть самую черновую, пусть самую грязную, пусть самую трудную, но самую полезную работу. Я хотела бы, чтобы все, весь зал стал на ноги. Мы вышли поздравить вас от имени всей церкви. И мы благодарны Богу за то доверие, которое Он оказал каждому из нас. Знаете, когда строится здание, я размышляла сегодня над этим, фундамент никто не видит. Может быть, пройдут целые поколения, не будут вспоминать о нас. Но самое главное, что это здание, каким бы красивым и прекрасным оно ни было, оно будет прочно стоять, потому что кто-то когда-то положил цену, закладывая основания. Спасибо большое за доверие, что поверили в нас. Спасибо, Господь, за то, что Ты нам доверил также эти тяжелые работы. Спасибо. Спасибо вам, пастор. Спасибо, пастор Боси. Вы были нам самыми настоящими друзьями. Вы были нашим отцом. И до конца наших дней вы им останетесь. Мы высоко ценим ту работу, которую вы проделали на Украине. Мы любим вас. Трудно выразить словами все те чувства, которые мы испытываем, каждый из нас. Я думаю, что вы сами знаете, насколько мы вас любим и ценим. И то, что мы хотим быть похожими, и то, что мы хотим помогать вам во всем, не отставать ни в чем. И то, что мы изо всех сил стараемся, поверьте в это, изо всех сил, не все получается. Потому что такое основание? Это грязный труд. Рядом с пастором Сандеем были безграмотные люди, бывшие, отверженные, пожилые многие из нас. Но сегодня, когда уже фундамент этот заложен, я вижу, уже приходят образованные люди, приходят люди искусства. Вчера у нас был прекрасный концерт. И я подумала, Боже мой, вы представьте себе, в ресторанах прославляют Иисуса, на улицах прославляют Иисуса. Не только в Доме Божьем, в магазинах вместо этой пошлой музыки прославляют Иисуса. На дискотеках прославляют Иисуса. В искусстве художники прославляют Иисуса. Депутаты прославляют Иисуса. Президент прославляет Иисуса. Это будет прекрасное здание. Это новое поколение, которое мы передаем сегодня эстафету. Благодать на благодать. Те 10 лет были под особой благодатью. Но благодать на благодать. Я верю, что последующие 10 лет они тоже будут под той же благодатью, только в умноженном виде. Пастор, спасибо за все. Мы поздравляем вас от имени всего посольства Божьего. И мы благодарим вас. Спасибо.
Аллилуйя! Слава Господу! По-моему, никто из вас в зале, к сожалению, еще не видел такой букет. Я сам еще не видел такой. Только в Голландии я что-то подобное видел. А? Полнота плодов, причем разновидности тоже. То есть надо крупным планом его взять. Телевидение и фотоаппарат, надо это что-то уникальное там. Да, спасибо. Видно, что вы плод, и вы знаете, что нужно, да? Спасибо. Zoe, remove your top. Agde Fares. Parent Adeva is Adasedo. Big boy. Sledushe pastor. Gas to go. Sorry, come here. Да, как чудно, да, Бог наш. Сегодня будет такое гуляние сегодня. Такая благодать Господь высвободит. Принцип поближе. Да, это будет. Поэтому только не уходите до конца. От лица, от своего лица, от лица моей семьи и от лица всех вас. Мы уже благодарили те, которые были в начале церкви. Первый день мы уже благодарили тоже те самые активные членов церкви. Но если вы заметили, те, кого мы поздравили и благодарили, как самые активные члены церкви и как самые активные, там не было пасторей. Не потому что пасторы не активные, не пасторы активные. О, вот. А это копия пастора Сандея. Come here. God. Полнота наполняющих во всем. Не хочет без этого дела. Правильно? Так, от лица всех вас Бог построил великий дом в этом доме, в этой церкви. Бог поднял великую церковь во славу свою. Только знаменосцы, вам надо закруглять знаменосцы. Вам надо закруглять с этим людей. Вот эти правильно стоят. Вам надо туда идти, те, которые здесь стоят. Идите вот туда вот, закругляйте с этими людьми. Вот. И хочу сказать, я, пастор Сандей, не герой. И это все бы не получилось, если бы не были бы помощников. Один на поле не воин. Амен. Один на поле не воин. И ничего бы этого не было без верных помощников. Они, конечно, были самыми активными людьми. Но мы их не поздравляли, чтобы дать возможность поздравлять других людей. Поэтому сейчас от вас
которые сейчас получают благословение от этого служения и стали членами нашей церкви, но вы еще не вошли в команду пастора. И от имени тех, которые скоро тоже войдут в команду пастора, хочу выразить большое признательность во все мои генералам. Спасибо всем вам. Кто-то думает из вас думает, а я недостаточно, может быть, пастор не совсем доволен мной. Тише музыку. Или может быть, что-то я не так делал, я не вложился до конца. Я где-то не совсем такой, как хотелось бы быть, или как пастор хотелось бы быть. Да, правильно, все не такие, как хотелось бы быть. Но точно как и я сам, не такой, как Бог бы хотел, чтобы я был, как я бы хотел, чтобы я сам был. Мы стараемся, мы стремимся вперед. Поэтому спасибо, что вы есть. Спасибо за то, кем вы были. Спасибо за ваши помощи, поддержки. И без вас этой церкви бы не было. Вы подготовили для вас букет и подарок. А потом и Алина Тибановна тоже от церкви, от лица всей церкви поблагодарить вас. Но сначала повернитесь туда, вы что-то получите. А потом сюда и обратно сюда. Дух Святой, излейся, утешитель мой и друг, ты наполняешь все вокруг. Дух Святой, утешитель мой и друг, ты наполняешь все вокруг. Дух Святой, утешитель мой и друг, ты наполняешь все вокруг. Дух Святой, изменяй сердца, Духом своим твори чудеса, о, изменяйся, Дух Святой. Не видел никто, не слышал никто, что Бог приготовил, что есть у Него для церкви своей. Открой небеса, пусть льется на нас живая вода. Не слышал никто,
что Бог приготовил, что есть у Него для церкви своей. Открой небеса, пусть льется на нас живая вода. Иисус, о Иисус, излейся на нас, Дух Святой. Мы жаждем Тебя, мы жаждем Тебя. Утешитель мой и друг, Ты наш лучший друг, Ты наполняешь все вокруг. Дух Святой, излейся, излейся. Словом своим изменяй сердца, Духом своим твори чудеса. Словом своим изменяй сердца, Духом своим твори чудеса. О, излейся, Дух Святой. Не видел никто, не слышал никто, что Бог приготовил, что есть у Него для церкви своей. Открой небеса, пусть льется на нас живая вода. Не видел никто, не слышал никто, что Бог приготовил, что есть у Него для церкви своей. Открой небеса, пусть льется на нас живая вода. Не видел никто, не слышал никто, Что Бог приготовил, что есть у Него для церкви своей. Открой небеса, пусть льется на нас живая вода. Не видел никто, не слышал никто, что Бог приготовил, что есть у Него для церкви своей. Открой небеса, пусть льется на нас живая вода. Не видел никто, не слышал никто, что Бог приготовил, что есть у Него для церкви своей. Открой небеса, пусть льется на нас живая вода. Дух Святой, излейся, утешитель мой и друг, Ты наполняешь все вокруг. Дух
Святой Словом Своим изменяй сердца, Духом Своим твори чудеса. О, изменяй сердца, Духом Своим твори чудеса. Словом Своим изменяй сердца, Духом Своим твори чудеса. О, излейся, Дух Святой. Излейся, Господь. Излейся, Господь. Утешитель мой и друг, Ты наполняешь все вокруг. Дух Святой, излейся, Словом Своим изменяй сердца, Духом Своим твори чудеса. О, излейся, Дух Святой. Давайте благоговение перед Богом станем. Утешитель мой и друг, Ты наполняешь все вокруг. Дух Святой, излейся, Евреям 10 глава, с 5 по 9 стихи. Пускай будет в зале тишина. Максимальная. Конечно, сохраните отношения и атмосферу в своей душе радости и ликования. Потому что время милости вашей пришло. Ибо благоволил к вам Бог. Поручение, которое у Господа для нас, чего мы должны начинать это десятилетие, или 11 год, который идет. Послушаем это повеление. Бог призывает нас отождествлять свою жизнь с Его волей. Я проповедую на теме отождествляй свою жизнь со своей,
з Божьей волей. Отождествляй твою жизнь с Его волей или с Божьей волей. На английском я его так назову. Called to be an embodiment of His will. Called as an embodiment of His will. We are called out to become an embodiment of God's will. A challenge for the years ahead for the embassy of God. Бог призывает нас, чтобы вся наша жизнь больше не имела никакой больше смысла, чтобы вся смысл нашей жизни была отождествлением или отождествлена с Его волей, исполнение Его воли. Бог хочет, чтобы мы отождествлялись полностью. Что я не представляю себе жизнь и не хочу жить. И для меня жизнь не имеет никакого значения, если я не буду его жить или провести, исполняя, угождая его, радуя его и веселяя его. Кому-то Бог открывает левое ухо, у вас было плохое зрение, прямо сейчас Бог исцеляет ваше левое ухо. Краснота уходит, и зрение улучшается. С 5 по 9 стихи. Посему Христос, входя в мир, говорит: жертвы и приношения ты не восхотел, но тело уготовил мне. Все сожжения и жертвы за грехи не угодны тебе. Тогда я сказал: вот иду, как в начале книги написано о мне, исполни волю Твою, Божию. Сказав прежде, что ни жертвы, ни приношения, ни всесожжения, ни жертвы за грех, которые приносят по закону, ты не восхотел и не благоволил. Потом прибавил: вот иду исполнить волю Твою, Божий. Отменяет первое, чтобы постановить второе. Еще раз буду читать. Я знаю, что не всем понятно. С 5 по 9 стихи. Внимательно слушайте. 10 глава Евреям. Посему Христос, входя в мир, говорит: жертвы и приношения ты, то есть Бог, не восхотел, но тело уготовил Бог себе, не себе уготовил тело. Все сожжения и жертвы за грех не угодны тебе. Тогда я сказал: вот иду, как в начале книги написано о мне, исполнить волю Твою, Божию. Сказав прежде, что ни жертвы, ни приношения, ни всесожжения, ни жертвы за грех, которые приносятся по закону, ты не восхотел и не благоизволил. Потом прибавил: вот иду исполнить волю Твою, Божию, отменяя первое, чтобы постановить второе. В Ветхом Завете люди все угождали Богу через жертвы. 5 раз в этом местописании, которое мы читали, Бог говорит: жертвы и приношения я уже не хочу. Это уже не тот способ, который я хочу, чтобы мне служили. Больше не хочу жертвы, больше не хочу приношения. Что же Бог хочет? Многие из нас, мы все еще думаем, что все, что Бог хочет от нас, это чтобы мы что-то начали делать. Чтобы мы просто что-то делали. И мы гордимся тем: я же служу, я что-то делаю, я пою,
Я помогаю в церкви, я что-то делаю, и мы гордимся этим часто. Но Бог говорит в 5 стихе, Христос, входя в мир, это слово «входя в мир» это переменная история. Значит, другое летоисчисление начинается. Бог, Иисус меняет порядок вещей. Мы больше не будем угождать Богу по делам рук наших. Если вы делаете добрые дела, это вас не спасет. И этим вы не угождаете Богу. Но дела нужно делать после того, как вы уже в порядке с Богом. Но не для того, чтобы искупить свой грех. Он новый порядок установил и говорит, жертвы и приношения Бог не восхотел, но тело уготовил мне. Слушайте, Бог говорит, не принеси мне жертвы, я не нуждал жертва, они мне не нужны. Что же ему нужно, что же Бог хочет? Он говорит Иисусу, жертвы не принимай больше у людей. В Новом Завете, и то, что отличает Новый Завет от Ветхого Завета, в том, что Бог жертвы больше не хочет. Он говорит, то, что единственное, то, что Бог сейчас хочет, тело. Тело уготов мне. Если ты уготовишь мне свою жизнь, я не хочу твою жертву, я хочу самого тебя. Многие из нас, мы отдаем себе работе, мы отдаем себе чему-то, но только не Богу. А Богу мы что-то делаем. Дела, жертвы, приношение. И думаем, я же что-то делаю, этим Бог должен быть доволен. А Бог-то знает, и Он ревнивый Бог, что мы себя еще Ему не отдали. А Он говорит, мне не нужны уже жертвы. Все, другое время пришло. Мне не нужны уже все сожжения. Что же мне нужно? Уготов мне тело. Он уготовил Христу тело. Что такое тело? Иисус Христос, Он не жертвовал для Бога, чтобы угодить Бога. Вы знаете, как Он угодил Бога? Он предоставлял себе Богу полностью на употребление. Почему это нужно, друзья? Слушайте сейчас внимательно. Зачем Богу нужно тело или жизнь? Когда мы говорим тело в данном случае, мы имеем в виду не только плоть. Он не говорит плоть уготовленная, а просто тело, имеется в виду человек, тело, его. Что имеется в виду? Поймите, братья и сестры. Бог имеет все. Но единственное, чего у Бога нет, это тело физического. Бог есть дух, Бог может делать все. И самое главное желание Бога на сегодняшний день, слушайте внимательно, это для того, чтобы вернуть себе землю. Он потерял планету Земли сатаны. Это включает в себя человека и всю землю. Земля и все наполняющее ее. Бог хочет себя вернуть обратно. Но Бог есть дух. Он на небе. Он не может в физическом мире сам вернуть себе землю. Поэтому он нуждается в единственном, чего у него не хватает. Человеке. Тело, который мог бы представлять Бога здесь на земле, чтобы в физическом теле общаться с физическим миром. А также, чтобы потом человек мог идти, как я, от имени Бога. Я Божий посол. Я приехал с Африки в Украину, наполненный Богом, осознавая это откровение, зная, что когда я прихожу, не просто Sunday пришел, я приношу Бога, я привез Бога, потому что я уже отдал себе. Он говорит, Sunday, я пришел к тебе, ты хочешь меня угодить? Мне не нужны ни твои жертвы, ни твои приношения, не дай мне ничего, но дай мне самого себя. Дай мне подготовь себя. Дай мне возможность самому наполнить себя, тебя. Очисти себя, очисти свой сосуд, чтобы я мог тебя наполнить.
предоставляем мне возможность. Допустим, когда я пашусь, что я делаю? Я предоставляю Богу возможность наполнить мне мое тело собой. Когда я молюсь, что я делаю? Он говорит, тело уготов мне. Тело уготов мне. Тело уготов мне. Тело уготов мне. Когда я молюсь, я очищаю свое тело. Я освобождаюсь от суеты, от грехов, от вещей мира сего, так, чтобы он мог наполнить Бог. Он говорит, тело уготовленное, чтобы он мог наполнить. Я готовлю это тело и предоставляю его ему, чтобы он мог наполнить это тело, пустое, греховное, ничтожное прошлое, чтобы он мог его наполнить самим собою. И когда тем больше, по той мере, как Бог наполняет мое тело своим содержанием, своей собственностью, по тем мере я смогу теперь идти, как его представник, как его представитель, и начинать идти не как Sunday только. Вы видите Sunday, а на самом деле Бог знает, и я знаю, что я себе уже предоставлял ему в тайной комнате. Когда вас не было, когда я был один с ним, он уже заменил этого Сандея прошлого, грешного, плохого, эгоистичного. Он уже заменил в тайной комнате, во время поста, на молитве, на горе. Он уже вместо него заполнял собою. Поэтому я стою и говорю, во имя Иисуса, я беру ответственность за это государство. И вы думаете, ну с ума сошел, ну гордый какой. А на самом деле, я уже говорю не как Sunday. Я уже говорю как тело, которое нужно было Бога. На самом деле, это уже Бог говорит. Он говорит, тело мне нужно, уготов мне тело. И я буду действовать через это тело. И не важно, как ты назовешь это тело, Лариса, Андрея, Сандея, Николая, только чтобы это тело было уготовлено мне. И я буду в этом теле ходить. Люди будут думать, что это Владимир, что это Саша, что это Лариса. Но на самом деле, кто будет действовать в этом теле, двигаться через это тело, это на самом деле не Сандей, не Лариса, не Андрей, не Владимир, а сам Бог. Тело уготовленное. Самое лучшее жертва, которую ты можешь делать для Бога. И самое лучшее плюс, и самое лучшее комплимент, который ты можешь себе делать, это уготовь ему тело. Тело уготовленное. Мне не нужны какие-то жертвы твои, приношения. Мне не нужны какие-то жертвы, приношения. Уготовь себя. Через смирение, через святость, через праведность, уготов мне тело и предоставляй это тело мне. Римлянам 12 глава, 1-2 стихи. Он говорит, как там написано? Итак, умоляю вас, братья и сестры, милосердием Господа нашего Иисуса, отдай свое тело как жертву, живое жертва кому? Богу. Для разумного служения, то есть Бог, он говорит, что отдать? Себя, отдать себя. Это то, что Бог нуждается. Бог нуждается. Слушайте меня внимательно. Кто из вас знает, что Бог хочет, чтобы все его познали? Кто знает об этом? Вы правильно говорите. Самое главное желание Бога, это чтобы люди его видели. Но единственное, что у него нету тело. И Бог понимает, что самый лучший способ, как донести себя другому человеку воплоти, это как через другой человек. Поэтому он говорит, ты человек, предоставляй мне твое тело. Я наполню его, и ты должен являть меня человеку другому. Потому что ему будет легче. Вот это как муравья маленький, да? Если муравья, я вижу, что муравья идет, это слышал пример где-то.
Muravia идет, и Вово сейчас упадет в яму. И я знаю, что он же умрет, или машина едет, он его задавит. И я говорю, Муравья, слушай, подожди, не иди туда, ты слушай. Он меня не поймет, потому что я говорю как человек ему. Единственный способ, как спасти этого муравья, кто знает как, это стать муравьей. И на своем муравьем, и на их языке, донести до него, что не иди туда. Вот, это то, что Бог хочет делать. Он говорит, если бы он с неба громил бы, я Бог. Люди не поймут. Он поэтому сделал Иисуса, чтобы Иисус приобрел тело, чтобы он стал как человек. Это в Новом Завете. Но мы думаем, что Иисус это единственный или единственного, через которого мы видим Бога. Это наша проблема. Иисус стал плотью, чтобы явить Бога, чтобы мы могли видеть, какой Бог добрый, какой Бог любящий, какой Бог радикал и революционер, какой Бог классный. Мы его видели в Иисусе Христе. Но беда наша в том, что мы думаем, что это все. Но Бог говорит, Иисус это всего лишь пример. Бог хочет продолжать являть себя другим людям, которые будут жить после Иисуса. Иисус уже умер, теперь должны быть другие люди, через которые я наполню самим собой, через которые я буду являть себя другим людям, воплоти, как муравей, чтобы они поняли. Поэтому Бог ищет Бога носителей. Бог ищет Бога явителей. Кого Бог ищет? Сначала Бога носителей. Бог ищет кого? Бога носителей, а потом Бога явителей. Бога носителей и Бога явителей. Бога носителей и Бога явителей. Это понятно вам какое слово? God is looking for God carriers and God is looking for God revealers or God manifestors in the flesh. Единственный способ, как Бог может завладеть мир обратно, он должен быть воплоти. Потому что только плоть имеет право контактировать с физическим миром. Поэтому Бог ищет людей, которые будут являть, через которые он мог явить себя и брать обратно политику. И брать обратно и принести туда себя политику. Поэтому, когда мы отдаем себя ему, мы опустошаемся от своего плохого, и он наполняет нас своим содержанием, и потом посылает нас в политику. И когда мы приходим туда, люди думают, что это Саша пришел. Но на самом деле Бог пришел. Когда мы наполняем себя, приготавливаем свое тело для Бога, опустошаем себя от ненужных вещей, и наполняем себя, приготавливаем тело и предоставляем ему тело уготовленное. Тело, body prepare for me. Body prepare for me. Тело уготовленное. Предоставляй свое тело мне. Когда ты это даешь ему это тело, он наполняет тебя, а потом говорит, у тебя призвание в бизнес. И когда ты идешь в бизнес, он хочет, чтобы ты начал. Они думают, что это Александр пришел. Но на самом деле не Александр, а это Бог пришел в бизнес. Успех гарантирован. Видите, как работает? Когда Бог, то же самое как проповедник, мы должны уготавливать себя, а потом, чтобы завладеть все сферы общества. Тело уготовьте мне. У меня нет проблем в том, чтобы остановить зло на Украине, но я не вижу тела, кого я могу наполнить самим собой. У меня нет, это то, что Бог говорит, у меня нет проблем, чтобы менять экономику в Украине, но вы мне не предоставляете тела. Где тела, которые я могу наполнить самим собой. Вы мне не предоставляете тела. Поэтому я ничего не могу делать. У меня нет проблем построить многотысячные церкви. Но где тела, которые подготовят, уготовят себя мне, чтобы я наполнил их. Я не вижу тела, которые уготовились мне. Если я увижу тела уготовьте мне. Не старайся бежать туда-сюда. Работай над собой.
Ashisti etatela. Ugatov etatela dla nivo. Ni begi tudas de la tos, de la trete. Ni jetve. Ni prinoshenie on shashita on ishit. On prejesivo ishit shobiti. Ugatovis wo yotela. Is vnutri. Pa etamu samwe visoka urov nepravlenie. Ili government. Ili management. Katore yes mire. Eta samo upravlenie. Samo padgatovka. Dlea tavo shobi bok patom mok na po ni tibie samim saboyu. I shobi patom taboyu on mok vernut sebia zemlu. I vostanovi zemlu I planetu. I spasa drugi ploti. I prinestina deshdu I skuplene miru. Откройте, пожалуйста, Исайя 66 глава. Исайя 66 глава. Исайя 66. С 1 по 2 стихи. Так говорит Господь, небо престол мой, а земля подножие ног моих. Где же построите вы дом для меня? Где я буду жить? Теперь ответьте мне вопрос. О чем здесь речь идет? Речь идет о том, где Бог будет жить. Скажите, где Бог будет жить? Потому что последняя фраза этого первого стиха он говорит, и где место покоя моего? Место покоя Бога, это значит место обитания его. Так? Речь идет о чем? О доме, о место покоя, о место, где Бог может жить. Он говорит, я уже живу на небе, земля подножие моей. Поэтому, в принципе, я не нуждаюсь, но все равно, где же я мог бы остановиться? Для покоя, для того, чтобы сделать земля подножие мои. Что такое подножие? Это значит под ноги. Он говорит, небо, престол, там я сижу, но земля, я хочу его покорить. Подножие обозначает покорять. Если я стою над голову чего-то, это значит, я его покорил. Бог хочет покорить землю и вернуть его себе. Но он ищет дом. Ему надо поместиться где-то на земле. В Тотела. Это о чем говорится евреям нам. Уготовьте мне тело. И потом я сделал себе место обитания там. Место покоя. Сделай. Уготовьте место свое тело. Уготовьте мне тело. Где я буду жить. Я буду обитать. А потом вами. Я сделаю землю место подножия моей. Покору землю под моими ногами. Это точно обозначает. То я покору землю. Бог хочет покорять землю и будет покорять землю только через людей, которые уготовили свое тело и предоставили его ему. Когда он наполнит их самим собой, ими потом он сделает землю, он покорит полностью все сферы экономику, политику, науку, образование, духовности, он покорит все и будет царить над ними, как действительно Бог богов царь, как он и есть. Где место покоя моего? 2 стих. Ибо все это соделала рука моя. И все сие было, говорит Господь. А вот, на кого я призрусь, то есть, где я буду жить, где дом, где место покоя моего, где дом, где я буду, на кого я призру, куда я приду жить. На смиренного и сокрушенным духом. То есть, один из способов уготовить, тело уготов мне написано. Уготов мне тело Бог требует. Уготов мне свою жизнь. Уготов себя для меня. Одно из способов, как мы можем себя готовить. Бог говорит, я призру на смиренного
i sakruszone serce. Это через смирение. Смирение есть один из ключевых способов, как сделать свое тело место обитания для Бога. Когда он видит место, когда он видит смиренного человека, Бог говорит, да, там я могу жить. В это тело уготовлено. Так что если есть что-то, против чего вам надо бороться в своей жизни, это против гордости. Вам надо делать все, чтобы ломать дух гордости и гордыни и тщеславия. Если вам удастся это победить, больше Бога придет к вам. А тем больше Бога вас будет овладеть, тем больше вы сможете овладеть землей и сделать, тем больше Он сможет доверить вам, чтобы сделать землю место подножия Его через вас. Тем больше Он может доверить вам, что вами Он сможет покорить землю. Но это тело должно быть смиренное и сокрушенное духом. И трепещущего перед словом моим, потрясающего. Некоторые из нас, мы не уважаем Слово Бога. Мы не уважаем Слово Божие. Мы не трепещущие перед Словом Его. А Бог говорит, это Его критерий. Уготовьте тело мне, уготовьте жизнь мне, уготовьте людей мне, куда я могу прийти. Но на кого я вообще, чтобы смотреть, презрить на него, на кого я могу смотреть, обратить вообще внимание, прежде чем вообще туда идти. Надо, чтобы он был смиренным, сокрушенным сердцем и трепещущим. То есть он имеет большое уважение к каждому слову Бога. Он не шутит с Богом. Бог для него это безусловный авторитет. Мой вопрос к вам. Может ли Бог жить с вами? Может ли Бог сделать вас оружием Его подножия? Через который Он может покорить землю. Сделать земля подножия Его. Может ли тем угодиться ли ты, чтобы быть таким, через который Бог будет действительно менять мир и являть себе во плоти? Бог должен стать абсолютным твоим приоритетом для того. Абсолютный приоритет. Примите это решение, что Господь, я делаю с тобой контракт, я вхожу с тобой в договор, что ты будешь абсолютный и единственный авторитет власть. Я буду трепещущим перед твоим словом. Твоя воля для меня это мое существование, это смысл моей жизни. И угодить тебя это мой первый приоритет. Угодить тебя и делать все, что ты хочешь, это вся моя жизнь. Потому что вообще-то нету жизни вне него. Он тебя дал эту жизнь, чтобы ты его прожил для него, не для себя, не для чего-то другого. Он тебя предоставил тело, чтобы это тело служило ему, не чему-то другое. Поэтому он претендует на то, чтобы полностью иметь владычество, контроль над нашими мыслями, чтобы его желание угодить Богу, желание исполнить его волю, чтобы она стала преобладающим мыслью, преобладающим приоритетом моей жизни. Поэтому я только занимаюсь одно дело. Чем занимаюсь? Занимаюсь тем, чтобы подготавливать свое тело. Чтобы очистить себя от гордости, от скверны, от греха. Чтобы подготовить тело. Он говорит, жертвы мне не нужны, но приношения мне не нужны. Но тело уготовне. Тело уготовне. Тело уготовне. Я ищу место. У меня есть дух, у меня есть все. Но единственное, чего у меня нету тело. А я хочу завладеть мир и сделать землю подножие своей. Но мне нужно тело. Я хочу себя открыть людям, чтобы люди знали, что я жив. Но мне нужно тело. Я же не могу говорить с ними. Мне нужно тело, поэтому тело уготовьте мне. Тело уготовь мне. Сделай, о Боже, я создал же тебя для этого, чтобы я мог действовать через тебя, чтобы я мог двигаться через тебя, чтобы я мог работать через твои тела, чтобы через твои руки я мог прикасаться к людям, чтобы твоими ногами я мог идти, куда я хочу идти, чтобы твоими устами я мог говорить то, что я хотел людям сказать. Тело у меня нет, но у тебя есть тело. Пожалуйста, я спас тебя для этого. И только ради этого, пожалуйста, тело твое уготовь для меня. Я не могу брать просто какое-нибудь тело. Уготовь мне тело. Жертвы мне не нужны. Приношения мне не нужно. Тело уготовь мне. Тело уготовь мне. Тело уготовь мне. И я сделаю землю подножие мое.
Земля Украина може стати под ножи Бога. Если Бог найдет во всей сфере жизни людей, которые подготовят и приготовят свое тело и предоставят его царю. Поэтому мы ходим в церковь, поэтому мы слушаем проповеди, поэтому мы работаем над собой, поэтому мы ощущаем себя, поэтому мы постимся, поэтому мы слушаем проповеди, чтобы меньше зло ушло от нас, чтобы больше зло ушло от нас, чтобы меньше стало своего я, чтобы мы ощущали, чтобы Бог мог доверить нас, чтобы Он мог презрить на нас, потому что Он презрет только на смиренного, сокрушенного и трепещущего перед Ним. Это для начала. Но надо готовить даже, чтобы Он мог вообще сюда прийти жить. Откройте, пожалуйста, Колоссянам 1:15. Колоссянам 1:15. Братья и сестры, Бог говорит, единственное, что Ему нужно от тебя, это что? Уготовлено. Не просто тело, а уготовленное тело. Или подготовленное тело. Тело уготовьте мне. Колоссянам 1:15. Который есть образ Бога невидимого. Все скажите, Бог, все скажите невидимый. Что невидим? То есть невидимый. Бог. Скажите, Бог невидимый. Образ Бога невидимого. Образ, не слышу вас в зале. Бога невидимого. О ком речь идет здесь? Об Иисусе. Иисус был образом Бога невидимого. Алло? Однако в этом же месте написано, в этой же главе 16, первой главе написано, что Иисус, будучи образом Бога невидимого, всего лишь, слушайте внимательно, первенец для многих рожденных, или Богом, многих братьев. Он первенец, значит, он первый, который стал воплоти, являть образа Бога невидимого. Вот, допустим, Бог невидимый, и нельзя покаяться. Если я его не вижу, он меня не может привести покаяние. Поэтому Бог говорит, телом мне нужно. Поэтому Иисусу надо было стать телом, чтобы он мог явить Бога невидимого. И мог быть образ через его дела и так далее. Теперь слушайте, братья и сестры. Он уже умер 2000 лет назад. Опять Иисус тоже невидимый. Он был первенцем, чтобы после его смерти, когда мы принимаем его, чтобы мы могли стать кем? Образом Бога невидимого. Кем мы призваны стать? Кем мы призваны стать? Образом Бога. Теперь слушайте, смотрите все на меня. Все обязательно. Кто из вас хотел бы видеть Бога? Смотрите на меня, вот он. Нет, вы не поняли. Вы хотите знать, как Бог выглядит? Подружите со мной. Вы можете. Уже вам тяжело это поглотить. Потому что я стал его образом Бога невидимого, как Иисус. Не только обо мне речь, и ты должен стать таким. А что нужно для этого? Тело уготовьте мне. Это Божья мечта, чтобы люди, которые называются христианами, не были только верующими на слова. Это Божья мечта, что все, которые называются Его именем, чтобы они, абсолютно все они, могли сказать, ты ищешь Бога, а тебе не надо в Иерусалим ехать. Бога. В Америку тебе не надо ехать. А чего? А я верующий. Я не только верующий, а я его. Ты ищешь Бога, а посмотри на него. А ты кто? Я его копия. Образ его.
Я на него похож. Я такой же, как он. Я его образ. Ты его не видишь? Посмотри на меня. Как я улыбаюсь. Это его, как он улыбается тоже. Посмотри на меня, как я люблю. Это вот так, как он любит. Но ты не сможешь так сказать, если ты еще не уготовил себя от всякой драны, от всякой грязи, от всякой недостоинства. Ты не можешь так сказать, если ты прежде всего не уготовишь ему тело. Поэтому слушайте меня. Очень важно слово тело уготов мне. Тело уготов мне. Скажите, тело уготов мне. Ты можешь стать образом Бога, невидимого, только если ты уже прежде уготовил тело для него. То есть ты уже очистил это тело от всякой скверны, от всякой похоти, от всякой ненависти, от всякой грязи. Ты уже очистил себя, ты уже уготовил, подготовил это тело. Только тогда ты можешь сказать, ты уже предоставлял себя ему, тогда он наполняет тебя собой, и тогда ты можешь быть более уверен. Более уверен, что да, в этом вопросе я уже больше такой, как он. В этом вопросе я уже такой больше, как он. В этом вопросе я уже в том, потому что ты чувствуешь, что ты ощущаешься от старого, и он тебя наполняет. Тело уготовленное. Это Божья мечта, чтобы каждый из нас стал богоносителем и богоявителем. Еще раз, это Божья мечта для тебя, чтобы ты стал богоносителем. Это Божья мечта для тебя, чтобы ты стал богоявителем. Поэтому я лично для себя некоторые вещи уже не могу делать. Я принял решение никогда не жить в злости. Я не держу зла никого на свете. Вот нету живого человека, на кого я был бы злым, или на кого я бы держал обиду. Нет. Я не могу быть злым никому. Я принял решение. Почему? Потому что Бог не злой, Он любит. Поэтому я никогда не молюсь, чтобы кто-то умер. Или что-то. Почему? Потому что Бог хочет, чтобы все спаслись. А почему? Поэтому я не имею права молиться, чтобы кто-то умер. Почему? Я его образ. Я должен отражать то, как он думает. Я должен отражать то, как он есть. Поэтому я не могу, допустим, кого-то не любить. Почему? Потому что он есть любовь. А я его образ. Поэтому я всех люблю автоматически. Я работаю над собой, чтобы его натура, природа стала моей природой. Этим я уготавливаю ему тело. А он наполняет своей сутью это тело. И я теперь хожу по Украине. Они говорят, это Sunday пошел. Это негро пошел. Это шоколад пошел. А я смеюсь. Вы говорите, а я-то знаю. Образ Бога невидимого. Смотри на игра, хорошо. Ты приблизься к нему, поговори с ним чуть-чуть, влюбишься в него. Почему? Что-то в нем такое притягает тебя к нему. Что это такое? Образ Бога. Бог. Образ Бога. И ты думаешь, Бог невидимый? Я не согласен. Он видим. Это мечта Бога. Бог хочет быть видимым на Украине. Бог хочет быть видимым на твоей работе. Бог хочет быть видимым на улице, в транспорте, в кабинете. Бог! Поэтому мы читаем Библию, чтобы понять, какой Бог.
inasishasa hivyo obrazom. Paita mishita in Bibliu, shobi payat, de yani satves for you. Hivyo image, hivyo obrazom. Shobi yamok etat klade vat nazad. Ipa drajat yemo. Paita mishita im swe story, Bibli, Tony Gil kak on, Tony Bill takoi kak on, ikem yani dojen bit. Ikak yani dojen bit. Ak to hivyo ugodil, to bit takoi kak on. On govori, David, shelovek po sercu mojemu, paita mu ja, kak moj jednoklasnik skazal, on prawie na videl. On uvidel Boga во мне, Давида во мне. Ты знаешь почему? Потому что это человек по его сердцу. Если Бог так сказал, значит Бог так же выглядит. Значит Бог так же выглядит, как Давид. Потому что это по его сердцу. Именно в области сердца его. И я тоже стал таким. Вот почему ты видел гений у Давида. Я вижу Бога у Давида. Чуть-чуть. Бога в Илии в чем-то. Бога в Моисея в чем-то. Бога в этом в чем-то. Но в полнота его явили. Чуть-чуть явил Моисей. Чуть-чуть Езекиил. Чуть-чуть Илия. Но они только частично. Но в Иисус он полностью Бога явил. Поэтому если я могу взять одно у Моисея, а другой убирать, нет, то у Иисуса все полнота, как он выглядит. Поэтому он был образом. И поэтому он говорил, кто видит меня, тот увидел отца моего. Иудеи брали камни, хотели его набросать камнями. Ты что, богохульствуешь? Он говорит, не, я не богохульствую. Я знаю отца моего. Он знает меня, он во мне. Я образ его. Но мы тоже фарисеи не лучше. Потому что я сказал сейчас, что ты хочешь видеть Бога, посмотри на меня. И вы, то вы лучше фарисеи чуть-чуть, потому что вы не взяли камни. Но мы не можем понять Бога. Тела уготовлены. Тела уготовлены. Тела уготовлены. Я жду тот день, церковь, и Бог ждет, когда каждый член посольства Божьего сможет сказать, хочешь видеть Бога, смотри на меня. Не только пастор Сандей. Потому что ты знаешь, что ты уже уготовил ему тело. Он уже очистил тебя. И он тебя переполняет и наполняет самим собой. Ты знаешь, что его кровь бьется внутри тебя. Ты знаешь, что твои гены, они дышат его дыханием. Тело уготовьте мне. Тело уготовьте мне. Тело уготовьте мне. Тело! Это единственное, чего у Бога нет. Десятилетие. Давайте станем полностью рабами его воли. Будем принимать решение окончательно и полностью посвятить себе тому, чтобы только искать того, что его будет угождать. Чтобы только искать тому, чтобы он отражался через нас. 2 Коринфянам 5:19. Написано, как бы Бог через нас, как там написано? Как бы сам Бог увещевает через нас примириться с Богом. Как бы сам Бог. Скажите, как бы сам Бог увещевает через нас примириться с Богом. 2 Коринфянам 5:19. Сам Бог! Через кого? Через Павла. Вы знаете почему? Павел уготовил ему тело. Поэтому он мог сказать, алло, не просто я пишу тебе, не только я говорю, сам Бог говорит через нас, через меня. Он был уверен. А мы не уверены сейчас, мы не уготовили тело. 20 стих, извините, 20 стих. Мы не уготовили тело ему.
Este te ugatovish ebutela, te smojesh bitu verin is nash to da sam bogu vishivai. Sheres meia. Ikavari. Evangeliot Ioana, perva glava vosibnas testi. On gavarit. Nikto ne videl boga nikagda. Kagbeda? Nok adim sen boga. Isus on yavil. Yevo. Parce me vise videl boga. Chere Susa. No litoka dla etava radio etava napisana. Bila etava napisana. Shobi me poyeli. Shote per eta nashe dela iabiazenas. Kak Isus yavil yivo. Shobi me tagje. Toshna tagje. Te per. Потому что Иисус ушел к нему, чтобы здесь на земле мы явили его. Мой вопрос тебе сегодня. Являешь ли ты Бога? Честно. Беда. Ты призван явить его. Ты его не являешь. Катастрофа. Ты богоноситель или нет? Нет? Катастрофа. Трагедия. Ты призван быть богоносителем, а ты вообще, чем ты тогда живешь? Чего ты живешь? Ну, чем ты занимаешься? Уготов тела его. И он доверит тебе быть богоносителем, быть его образом и быть его явителем. Давайте станем. Швед, греки, идите сюда. Станьте на ноги все. Мы будем молиться. Начните молиться в зале. Преклоньте вашу голову и скажите Богу: Господь, я хочу готовить мое тело для Тебя. Я хочу готовить мое тело для Тебя. Я хочу готовить мое тело. Я отдаю все свою волю, все свое желание. Я не хочу быть никем, ничем без Тебя. И мое желание, мое хотение – это быть как Ты. Быть богоносителем, быть Твоим образом. Я хочу быть как Ты. Я хочу отражаться Тобою. Я хочу отражать Тебя. Каждый поговорит с Богом о самом себе. Тело уготовь мне. Тело уготовьте мне. Тело уготовьте мне. Скажи Богу: Господь, убери все. Убери все эго. Убери все гордыню. Убери все похоть. Убери все неустройство. Убери все, что-то не похоже на Тебя. Господь, помоги мне уготовить свое тело. Помоги мне уготовить это тело. Помоги мне полностью уготовиться разумом, душою, духом для Тебя. Хочу быть отождествлением Твоей воли. Я хочу искать только то, что угождает Тебя. Я хочу наполниться только Тобою. Господь, я хочу, чтобы Ты обитал во мне, чтобы Ты ходил во мне, чтобы Ты, Господь, являлся через меня. Я хочу быть образом Твоим, смело, дерзновенно. Я хочу быть Твоим представителем. Господь, наполни меня. Тело мое я предоставляю Тебе. Я предоставляю Тебе тело. Я предоставляю Тебе тело. Я Тебе предоставляю мое тело, Господь. Возьми, мы будем продолжаться молиться, пока будут петь нам братья и сестры из Швеции и Греции. Молитесь Богу, откройте свое сердце. Давайте посвятим свое тело Богу. Тело! Тело! Уготовьте мне. Подними твои руки и скажи: все отдаю себе. Возьми, опустоши и наполни еще раз. Молись, тело. Аллилуйя. Не спешите уходить сегодня. Надо быть до конца сегодня. Посвяти свое тело Богу. Пускай Господь осветит твое тело, твой разум, твое чувство, твое желание. Скажи: Бог, я хочу искать твою волю, твое желание. With thanksgiving in my heart, открой себя. and give Him Скажи: я наполни меня.
Coming to His presence with thanksgiving in your heart and give your voices praise, your voices raise. Де престол Бога, де место покоя Его. На Украине, где место Его покоя. And honor, В Киеве, где место Его покоя. and power unto Him. The name above all names. Молись, чтобы Бог тебя помог. Чтобы Его благодать His presence означала with тебя. thanksgiving in your heart and giving praise. Giving praise. Coming to His presence with thanksgiving in your heart, your voices raise, your voices raise. Give glory and honor and power unto Him. To heaven, we are your people, made for Поднимите свои руки к Господу и скажи: Господь, наполни меня Твоей славой. Я опустошаю себя, наполни меня, чтобы я нес Тебя, нес свою славу, чтобы я был Твоим носителем, Твоим явителем. Боже, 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 помилуй меня, Боже. Помоги мне Тебя нести и носить Тебя. Yes, we Прославься через меня, прославься через мое тело. Тело уготовьте мне, тело уготовьте. Тело Твое я хочу, Твое тело мне нужно, Твою жизнь мне нужна.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Group Hallelujah. all committed. Все, кто организовали эту конференцию, кто входит в число организационный комитет, кто устроил это все, нам придите сюда. Особенно дизайнер, кто построил эту сцену. Гростик, где он и его команда. Придите сюда, мы хотим благодарить Бога за вас. Все сейчас оставайтесь, мы будем делать заключительный час этой конференции. Оно будет, я попрошу все, придите, не все, all комитет куда пройти, на сцену. Гости наши, мои родственники, наши спикеры, придите сюда. Наш депутат, который помогали нам с женой, подойдите сюда. На сцене. А все служители у нас, все, кто принимал какое-то участие в это хор на сцене, все, кто пели, музыканты, все на сцене, и все служители, группа Патриарха, буфет, все, кто что-то делал на этой конференции, пройдите сюда вперед. Только служители сюда вперед. Пастыря, конечно, на сцену. Или сюда вперед. Ну, как это? Но служители все сюда на место. Впереди. All комитет здесь на сцене. All комитет на сцене. А где дизайнеры? Где они дизайнеры? Посмотрите, чье творчество мы видим здесь, мы восхищаем. Идите сюда. Вот, посмотрите на них. Это они дизайн. Все, это сцену построили. Давайте скажем им низкий поклон. Спасибо большое. Церковь, я не слышу. Переводчики, переводите, пожалуйста. А наши спикеры, перевод, все переводчики тоже сюда впереди, но надо переводить, конечно. Можно остаться там. Все служители здесь остаются внизу. All комитет и гости впереди. Гости чуть-чуть вперед. Чуть-чуть вперед, гости. Princess, bring them closer. Гости чуть-чуть вперед, да. All комитет поближе тоже. Поближе, all комитет туда. Все, которые участвовали на конференции, где-то 2000 человек оставили работы, оставили все, и каждый день здесь служили. Поэтому мы хотим посчитать вас. Пройдите сюда, дайте им проходить. Все служители этой конференции, дайте им проходить сюда, туда. Давайте поближе туда и поближе туда. Вы все были прекрасными. Они не работали всю неделю, участвовали во всех делах. Что мы сейчас будем делать? Будем петь сначала, а потом петь, да? Слава Богу! Иисус велик! Мы благодарны Ему, что мы начали, и Он довел нас до конца. Он был верен к нам. И сейчас особый момент, когда мы хотим просто выразить нашу признательность всем нашим гостям. Мы очень рады, что вы нашли время, вы нашли возможность приехать к нам. Не хватит слов выразить.
Мы рады, что мы братья и сестры во Христе Иисусе. Мы рады тому, что вы можете служить нам. И мы обогатились вашим даром. Мы обогатились, и мы верим, что Бог поднимет нас на следующие высокие уровни. Аминь. Поэтому для нас это большая честь поблагодарить вас и подарить вам то малое, которое у нас есть. Спасибо вам большое, спасибо вам огромное. Пусть Бог обильно продолжает благословить вас. Спасибо вам. Все пускайтесь поближе, все пускайтесь сюда, все пускайтесь. Громче сделайте ведущие, громче голоса, давай проявим себя. громче голоса. Есть судьба, Музыка громче. есть судьба, давай проявим себя. Круто ты попал на Сион. Есть судьба, Переводчики, есть переводчики. судьба, давай проявим себя. Круто ты попал на Сион. Есть судьба, давай проявим себя. Круто ты попал на Сион. Есть судьба, давай проявим себя. Круто ты попал на Сион. Есть судьба, давай проявим себя. Круто ты попал на Сион. Есть судьба, давай проявим себя. Круто ты попал на Сион. Есть судьба, давай проявим себя. Круто ты попал на Сион. Есть судьба, давай проявим себя. Круто ты попал на Сион. Есть судьба, давай проявим себя. Спасибо всем, кто к нам приехал. Мы очень сильно ждали вас. Нам очень грустно расставаться. Не забывайте вы про нас. До свидания, наши гости. Провожаем вас всегда. Если будет очень трудно, возвращайтесь к нам всегда. Есть судьба, давай проявим себя. Круто ты попал на Сион. Есть судьба, давай проявим себя. Круто ты попал на Сион. Есть судьба, давай проявим себя. Круто ты попал на Сион. Есть судьба, давай проявим себя. Круто ты попал на Сион. Есть судьба, давай проявим себя. Круто ты попал на Сион. Есть судьба, давай проявим себя. Супер пастырь, супер церковь, супер дружная семья, супер слово, супер песни, на Сионе живу я. Счастье гости, счастье церковь, счастье всем желаю я. И пусть о празднике услышит весь народ и вся земля. Круто ты попал на Сион. Есть судьба, давай проявим себя. Круто ты попал на Сион. Есть судьба, давай проявим себя. Круто ты попал на Сион. Есть судьба, круто ты попал на Сион. Есть судьба, давай проявим себя. Круто ты попал на Сион. Есть судьба,
судьба, давай проявим себя. Круто, ты попал на Сион. Есть судьба, давай проявим себя. Круто, ты попал на Сион. Есть судьба,